Мы все, приходим сюда и молимся, читаем акафисты, люди, слава Богу, участвуют. Но, конечно, хотелось бы, чтобы мы больше с вами почитали преподобных отцеп, чтобы больше киевляне ходили, приходили. Потому что Но сейчас же есть скорбь у нас у всех от того, что происходит с мощами. От того, что еще будет происходить, мы с вами даже не знаем. Мы знаем только, что история повторяется. Уже когда-то издевались над преподобными отцами, уже когда-то обзывали их мумиями. Говорили о том, когда нас водили школьников в пещеры, говорили о том, что здесь специальная температура поддерживается, специальная влажность поддерживается, только бы эти мумии не развалились. Мы с вами знаем, что преподобные отцы, когда память одного или другого совершалась, то выносят братья на своих плечах эти мощи. И это не мумии, это вся святыня, которую нам Боженька оставил подвигами этих преподобных отцов, оставил нам, чтобы мы к ним обращались, чтобы мы молились. Хочется обратиться к батюшкам. Отцы, братья и киевские священники, и вот кто может приезжать еще на молитвенное состояние. Дай Бог, чтобы мы с вами приезжали. Люди воодушевляются тогда, когда приходит священник. Когда священника нет, все равно собирается горстка людей и все равно молится. Но когда приезжает священник, сразу другая молитва. Поэтому ко всем просьба, и к бачкам, и к мирянам. Не будем лениться, приходить сюда. Будем молиться. Будем обращаться к преподобным отцам, чтобы они нас не покинули. Даже тогда, когда над ними кто-то издеваться будет чтобы не своей молитвой нас окормляли, помогали нам тоже подвязаться каждому в меру своих сил. Как вот сегодня бачка говорил, бороться со греком, бороться с кознями дьявольскими, то есть, иными словами, бороться за собственную душу, за спасение собственной души. Помоги всем нам, Господи, в этом.